Всім привіт! Я на балкончики, який мені полюбився. З чаєм, з бубликом, дякую Богу, Всесвіту, за цей день, за те, що живі, за те, що є, за те, що буде. І з надією, на найкраще. Також дякую всім глядачам, хто дивиться відео, залишає лайки, коменти. и дуже вдячна украинцам за мою за снисходительность ко мне когда я использую русские предложения русские фразы русские слова я это делаю потому что у меня есть зрители грузии армении азербайджан и из других стран и им тяжело понять что я говорю а я сейчас буду честна я вернулась на youtube потому что у меня коммерческий интерес и мне нужны деньги вот. Поэтому, ну, как бы, как, как дополнительно. Я не скажу, что здесь там тысячи или миллионы, но как дополнительно, да. Поэтому я очень благодарна. Я понимаю, что украинск... мова зараз величезный триггер на агрессию, потому что здесь стороны России летят ракеты, шахеды, и каждый день в Украине, в Украине умирает кто-то, гибнет дети, люди, женщины, животные, или если не умирают, то рушатся судьбы, жилье ломается, надежда, психика. И это все тяжело воспринимать, и так как это все летит, и разрушение идет само со стороны России, то украинцам дуже важко зараз. Российская мова триггер на агрессию. Тому я дякую, что вы мне прощаете цей нюансик и принимаете. Друге за що дякую за те, що ви не ковиряєтесь, не задаєте багато питань, що там, як, оце я дуже вдячна. Я скажу чесно, що я в принципі дуже скритний чоловік, скритний не в тому плані, що бука. Да, я весела, я чесна в емоціях, но є ситуації, в яких я дуже хорошо можу придержати емоції. Я можу придержати гнів. резко вспыхнувшие. Я могу скрыть, придержать недовольство, агрессию или восхищение. Я тоже, кстати, скрываю. Не для того, чтобы как-то притворяться, а для того, чтобы в... наедине с собой проанализировать это чувство и разобраться, оно во мне как бы... Короче, что с ним делать? Похоронить его? Работать над этим? Или все-таки уже, так как это не первый раз, поднимать и принимать какие-то меры, да, вот когда человек тебе что-то делает неприятное, раз, два, три, у тебя уже гнев, я так могу вдохнуть, выдохнуть, наедине с собой разобраться, решить, что делать, и потом просто либо мимо этого человека проходить, либо нездорово, ну, ну то, то есть вычеркнуть, как бы, понимаете, вот, поэтому даже раньше вы тоже на ютубе видели то, что... В принципе, на ютубе люди видят то, что им позволяют увидеть. Вы же понимаете, что человек снимает видео, потом монтирует видит какие-то, что он выставляет. Да, вот и поэтому, ну, как-то так. Сейчас у меня не лучший период жизни. Вот так вот выглядит человек с эмоциональными качелями. Я еще 5 минут назад думала, не сделать ли мне чай в термочашке, не пойти ли пройтись по парку, по лесу. Через 3 минуты я решила, что я сделаю чай, попью дома. Через 2 минуты решила, что я уберу. И потом опять подумала пойти гулять, посмотрела, там холодно. Но в общем эмоционально у меня качели и стабильно я только на работе, потому что там клиенты и по-другому не получится. Но даже выходя с работы, я за одну минуту могу думать, так идти мне за покупками, не идти за покупками. Но есть дома крупа там какая-то гречка, хлеб, и хватит. Сейчас у меня какое-то равнодушие к еде, к одежде, к развлечениям и к тому всему, что составляло мою... делало мою жизнь какой-то насыщенной, счастливой. Вязание, книги, фильмы, все... цветы, пересадка, все отодвинулось куда-то, обесценилось, и мне нелегко. Перед вами сейчас вы смотрите человека, который внутри разбит, кричит, плачет, рыдает, и... Я вам честно скажу, я уже багато наговорила, но сейчас буду прибирать. Хочу в этом монологе своем пожелать, чтобы у каждого был такой друг, который знает тебя как облупленного. И даже если внешне вы создаете впечатление веселого, организованного бойца, который все знает, что делать. Кто был кто-то, кто знает, например, мой момент, что я ненавижу принимать решения. Ненавижу, еще с детства. Потому что когда ты принимаешь часто решения, которые тебе не по возрасту, не по... Ну, знаете, когда родители ставят старших детей на место своих аля компаньонов, а потом вспоминают, что они дети, и мне очень часто в детстве прилетало физически. Меня просто избивали, если я что-то делала не так, с каким-то садизмом. И я ненавижу принимать решения, честно. И об этом знает очень мало людей. Никто. Я никому это вслух вот так вот не говорила явно. Это знают мои дети, мой муж. Ну как оказалось, знают еще несколько очень близких людей, которые в самую трудную для меня минуту приняли за меня решение и сказали: "У тебя есть я, ты берешь чемодан, едешь ко мне, и мы будем думать, что делать". Это слова. Но я не знаю даже. Это даже слова не друга. Это слова наверное, близкого по духу и по душе человека, да, вот, который вот, несмотря на какие-то не маски даже, а веселости и все-все-все, где-то очень четко тебя прочувствовал. Вот, я всем желаю, чтобы у вас был такой друг, товарищ, приятель, родственник, неважно кто. И возможности были, да, не у каждого есть еще и возможности сказать такое. Все, я пошла убирать, я к вам еще вернусь. Как всегда, за все благодарна. На повестке дня у меня уборка вот здесь, вот, в шкафу, тобто, бачите, тут пусто, и ось тут вот. все просто тут, що має бути половина з цього тут. тому зараз буду тут прибирати. Не очень я понимаю, с чего начать, потому что места не так много здесь. Поэтому, знаете как, сейчас все просто опущу на низ. Могла би отак от взагалі пропою все сматнула. І це насобиралося за три тижні тут цей хлам. Ой, літрі і все на світі. Просто все. Так. Опля. Бабка старая уже. О, надо на зеркале лайфхак проверить, что моющие чистящее что-то еще. Так, ну и тут. Мало що змінилось, мабуть, здається, зовні, але поки що так. Волосся. Це заколки треба перебрати. І ще оцю косметичку зараз теж переберу. Теж тут склала тонік крема і сиворотки, І тут теж які, і маска. Так, да, мало що змінилось. Дуже багато це для волосся, але цей моєї вікусіни, це теж треба перебрати. Мені більш подобається, коли, ну, мабуть, трошки аскетично, знаєте. Хай буде мало речей, але вони будуть всі у... у використанні. Що йде на викидання? Закінчився оцей крем, закінчився дезик, оцей грамат. І пудра ця ще не закінчилась, але так як я нею вже не користуюсь доволі давно. Що ще Розклала рушник і буду зараз перебирати всю цю космотку. Так, занадто тут всього багато. Зараз витру її серветками було. Щось я перебирала, але на викидання тільки оце трошки. І то доця б сказала: не викидай, не викидай. Наче все треба. Але багато якось всього. Але це ж не тільки моє, це й доціне. Добренько, все на сьогодні поки що все. Всім гарного дня!